как говорят классики, под Кандагаром было круче, понимаешь? Поэтому переживаю, конечно, переживаю. Переживаю за то, чтобы ей понравится, я думаю, как Всем нравился. Ну, мало ли, у каждого свой вкус, сказал индус, снимая светки обезьяну, ты знаешь. Я думаю, что моему наречену сподобается сукня. А уж я в сукне. Видно, попадает. Ой-ой. сзади. Если слышишь, Сзади просто было бы тебе удобнее это сделать. Все. Окей. Okay. Я Я на так требует жертв. Так, терплю. <laughs> мне не подобается. Ну, я такая... Лиса такая здоровая, с этой зачисткой. Мне не подобается. А есть какие-то флюиды для волос? Я <Elena> yeah, похож на Антонио Бандераса? Красавец мужчина. Я понял. Все, пойдет. Ну, я надеюсь, что казаки с 1 плюс 1 не подведут. Да, нормально. Отпадет, говорю. а Это, же моя подмышка, что ты ловишь.